Мне бы хотелось, чтобы появились какие-то мифы, в которые бы люди верили, помимо постсоветских, помимо американских, которые сидят в головах у людей, помимо российских, появились свои собственные какие-то специфические мифы. Мне бы хотелось, чтобы после нашего фильма дети играли в казаков, а не в бандитов и а не в полицейских. Вот. Я піднімаю тост за князя Зіновія його чарівну, дружину княгиню Гелле. Я єдиний учень всемогутнього чарівника громадраша. Навіщо ти приїхав? Вода лакови. BRO- Про фіну що... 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 Роман Дума тому аплодисменту йому. Якщо хтось з авторів хоче щось прокоментувати з приводу показаного: якщо ні, то питання з приводу побаченого. Будь ласка, дочекайтесь, коли вам дадуть мікрофон, щоб усі чули запитання. передавайте порядок. По, да. Здравствуйте. Да. А, скажите, пожалуйста, Иван, обращаюсь именно к вам и тоже частично к Михаилу и Анне. А, Иван, к вам вопрос. Как вы подбирали актеров? Кто эти люди? Где вы их нашли? И Михаил и Анна, Анна, простите, а, что было сложного именно вот в актерской фазе? Спасибо. А в... Актеров подбирали согласно характерам, которые были нужны в сценарии. То есть у нас в сценарии действуют какие-то характеры, между ними есть какие-то взаимодействия, и подбирали людей, которые могли бы подойти на эти роли. Ну, собственно, как всегда, это делается в несколько этапов. То есть сначала я просматривал кастинг базы артистов, у кастинг-директора потом просто фотографии, потом вызывали артистов на первые, первые пробы, делали обычные видеопробы, потом вызывали артистов уже отобранных на втором этапе на пробы серьезные, где им давал кусочек, скажем, текста, какой-то диалог или же какую-то сценку. Они готовили сами, я не вмешивался потому, для того, чтобы посмотреть, как человек относится к своей работе. И пробовали. Потом шла длинная фаза репетиционного периода, в которой тоже актеры притирались между собой, кто-то кого-то пришлось отсеять, потому что не подходил, когда уже собирается ансамбль, и, собственно, всегда так происходит. Вот. А что касается сложностей, ну, я не знаю, сложно... Сложность основная, как для меня, для меня на самом деле подбор актеров это большое удовольствие. Я очень люблю артистов, очень люблю людей в принципе, и сложность состояла в том, что сложность была с иностранными артистами. Потому что как раз на тот момент началась война, и очень многие просто боялись ехать. Вот. А время шло, и нужно было запускаться с фильмом, и мы не успели порепетировать с иностранными артистами. То есть многие из них приехали меньше, чем за неделю до начала съемок. Пришлось сдавать, ну, такое была ночь перед экзаменом, пришлось сделать работу, которую, в принципе, нужно делать Несколько месяцев пришлось делать за неделю. Вот для меня это сложность. А, ви задавали якісь, якісь питання до мене. Я думаю, що це справді героїв. Так, ну я можу розказати про свою героїню. Її звати Катаржина Кричевська. Не таке епічнеї, я вважаю. Вона є польська княжна. Вона є донькою польського князя з Кричевського. Вона живе в замку, і головна історія цієї героїні – це любов. І це складності, складності проблеми, які які, які стають у цьому фільмі, щоб вона була своєю лю боже мо що ж таке, вибачте. Я рев... Нервуюсь, в мене перша прес-конференція. Просто